туманов пелена, в лощинах и лугах становится белей, звучнее лес, безжизненнее луна, и серебро росы на стеклах холоднее. Еще усадьба спит, в саду еще темно, недвижим тополь матовый зеленый, и воздух слышен мне в открытое окно весенним ароматом напоенный. Уже близок день, прошел короткий сон, и в доме тишины не нарушая, неслышно выхожу из двери на балкон, и тихо светлого восхода ожидаю.